и, возможно, найти какие-то решения, как же можно это все попроще. Что Хорошо, что еще? Что еще наполняет жизнь обычного студента или школьника? Веселье, обучение. А как это происходит? Вот ты пришел в помещение, есть какой-то дядя-тетя, который тебе рассказывает про что-то. В этот момент ты кто? Ты слушатель или как ты ему участвуешь? Или... Смотря в каком плане проходит лекция. Если она в интерактиве проходит, то ты, конечно, участник. Если просто лекция, то ты понимаешь, что дело делаешь. Тут как бы есть, все зависит от лектора. Ага. И сейчас у меня есть для вас определенный вопрос, вызов. Это одна из карт. Как вы думаете, вот что тут могло было изображено? Что за точки, что за тенденции? А, а, Набор инструментов. Ну, набор чего? то Набор чего-то у меня очень близкие эти отрезы. Может быть, еще что-то. Ну, я так понимаю, это структурированная, да? структурированная информация о каком-либо предмете или о, о какой-то явлении. Ну, вот именно структурированные, которые как-то вы меня поняли, да? Я да. Но хочу добавить, что каждому из нас дали 30 секунд, чтобы подумать о том, что для них есть данные. И каждый представил совершенно по-разному. Потому что вариант, когда Маша спрашивала, как зовут человека, и сказала, что вот этот вот ответ, это и есть данные. В общем. старается. И еще мы.

На, на березі річки в Крамоторському. Тобто ми бачимо, що була розвинена інфраструктура е, транспорт на річці. І якщо ми перенесемо школи строчки вище, ми бачимо трубу е, заводу Тобто е, транспорт на річці і е, е, індустріальна в е, місті, ми е, мирно співіснували.